И сегодня каждый олигарх, или даже маленький там ну, большой бизнесюк, имеет банк, который берет ее финанс, переводит его валюту и банк хлопает. А, а государственный э, фонд э, возврата вкладов платит людям. Посмотрите, банк Дельта. Никому же малоизвестный банк, теперь он как большой стал. Он должен стране, э, должен людям 23 миллиарда и нацбанку 32 миллиарда, в сумме 60 миллиардов и живет при привычке. Вот только сейчас, кстати, она, между прочим, Гонтарева. Я точно знаю, что мы, я, по крайней мере, головой пробью, и он пройдет. Но, но еще раз говорю, Гонтарева должна уйти только потому, что она утратила доверие, но э, при этом делать ее единственной крайней нельзя. Это неправильно. А еще вопрос один. Скажите, пожалуйста, столько кредитов набрано вообще? Для чего столько берется кредита? Потому что сегодня... А вот мне интересно, зачем? Не надо, женщина. Я знаю, что Я прекрасно. только что об этом рассказывал. Ну я понимаю, куда вот оно все девается, кто потом, наши внуки будут отдавать, скажите, сколько кредитов на брата? На брата под инновационные технологии ничего не выделено людям, ни научным сотрудникам, никому, наверное, на сегодняшний Зачем брать кредиты на научные разработки, если вы не вкладываете? Кредиты на научные разработки никогда не брали и не брали. Брали для инновационной разработки, Кличко ездил, лично брал, ему выделялось, для чего, куда это все пошло? вы не верите моим словам, зачем спрашивать? Нет, я не спрашиваю брали. у вас, как представитель Порошенко, Никогда, я не вижу перед собой. Я бы его спросила. Никогда. Международный валютный фонд, Европейский банк развития не давал денег на научные разработки. Я, а -а -а. Хорошо, на думаете, что он сейчас дает? дает? На что это Конкретно, на, на укрепление гривны. На восстановление... На укрепление гривны на 40 гривен Если не взять, будет 150. А, а почему? Почему Отвечаю. так происходит? -то? Ну, вы тогда послушайте. Я спрашиваю, слушайте. Для, того, чтобы, для того, чтобы, чтобы гривна Пойдите была стабильна, директор, нет, да, денежная да, единица да. была стабильной в любой но стране, но что, что, казалось, количество золотовалютных запасов должно быть равно полугодовому экспорту. полугодовому экспорту. Это вот такая нота к всему банковскому делу. Ну все подевалось У нас... буквально за Господи, вы можете У нас... У нас... Полугодовой экспорт 26 миллиардов долларов золотовалютные запасы 3 миллиарда, поэтому гривна не может устоять. Нам надо пополнять золотовалютные запасы, которые во время торгов на бирже, во время экспорта и импорта смогут запускать систему с тем, чтобы гривна не опускалась. Вот у -у -у. и все. Да, куда это подевалось? Да. Спросите у Виктора Федоровича. Добрый. Извините. Как избежать войны? Как избежать войны. В избежать а войны? Война будет по-любому. Я хочу, чтобы страны избежать. Я во вторник среду был в Брюсселе, э, учитывая, что я там был просто рядовым членом делегации, себе позволил говорить несколько более так жестко. Э, у нас есть, Путина есть три плана. А, Б, А, агрессия, которая должна была расколоть страну. Да, ну, я ничего не слышно, Я расколола. План Б. Бунт, который сейчас пытается организовать ФСБ. Здесь, в Одессе, в Харькове, теракты, идиоты, провокаторы, которые накладываются на естественные протестные акции, которые ну, совершенно естественны. Да, я вот людей вопрос прекрасно вопрос, понимаю. Да. И следующий план. С мая месяца земля подсохнет. План Б. Война. Полноценная. Почему? Я сейчас говорю. Можно? Избежать Фитер? этого можно двумя путями. Первое. Поднять экономику. Для этого нам надо финансовые займы. Для этого надо пустить кровь в экономические сосуды. И на этом вроде бы пошел и Международный валютный фонд, и Европейский банк. Общая сумма 40 миллиардов на два года. Это много. Не бывало много. И второе. Перевооружить армию. И победить. Значит, Путин должен понять одну простую вещь, что э, дальнейшее наступление будет стоить ему слишком большой крови. Мы должны его просто принудить к миру. Сегодняшняя украинская армия вооружена остатками советского вооружения. Я уже не раз это mm. говорил, простите, я не хвастаюсь, yeah, просто говорю. У меня в сына автомат был 63 -го года, извините, 65 -го, yeah, yeah, а пушка 87-го, если не ошибаюсь. Э -э она била на 25 километров. Современные российские артиллерийские установки бьют до 100. Краматорск это показал. 100 километров от фронта упал снаряд, убил девочку. Мать накрыла и закрыла с с ценой своей жизни. Вот разница. Поэтому нам надо некое оружие, которое может остановить, в первую очередь, танковые атаки. Это Деревые. называется противотанковая система. На сей момент, учитывая количество видеокамер, я скажу очень мягко, у нас есть хороший позитив в этом отношении. Детали не... ...или ехать. Вам разговоры да, или оружие? Так. Оружие пришло в Украину вместе не с несколькими не сотнями да. западных Смотрите, инструкторов. Просто... Но успеем ли мы э, мастер, э, за этих не два не месяца... Э, научиться. В первую очередь, Системы управления в армии, она действительно мягко скажу, слабая. Я вынужден несколько смягчать то, что я думаю. Да? Значит, Сможем ли мы поднять офицеров среднего звена, из тех, кто научился воевать, а не просто носит бухгалтерию? Сможем ли мы научить солдат стрелять и не бросать дорогое оружие в окопах? Да, много чего. Поэтому, опять-таки, вот я лично всегда, ну, я, я за то, чтобы менять руководителя, Но при этом э, не превращать это в единственную цель. Нужно менять системы и руководители. Я просто удивлен с того, что, понимаете, шла война до да, полгода, и Порошенко через полгода только выдал самолеты, танки, БТР и все, что. А вы знаете, какой цикл производства танков? 18 месяцев. Они стояли, А вы знаете, что мы искали э, где-то месяца три передвижные авторемонтные станции, которые могут выехать с авторемзавода, например, в моей Ровенской области, на фронт. Их не было. Вы понимаете, что, в принципе, у нас уничтожена военная промышленность. Она лет 20 стояла. Но вот я работал на военном заводе, я знаю, о чем я говорю. Я был главный конструктор 6 завода. Я знаю, что это восстановить вот так не удается. Слесарей нет, токарей нет, энергетиков нет. Да. Это вот кажется, что Порошенко нажал кнопку, и бак, заработали военные промышленности. 8 лет. Я, вам, я не буду защищать, у нас всех есть вопросы президента. Поверьте, что я их ставлю иногда в слишком горячем темпе, когда да, никого нет. Да. Но, да, да. но вы посмотрите на его голову. Да, она посидела. Да. За эти а вот я ее очень люблю, и еще раз повторю. Власть есть за что критиковать, но есть ни за что ненавидеть. Там нет предателя страны. Я говорю о высшей власти. Сейчас говорю, о президенте, премьера, спике, ключевых министров и так далее. Там есть люди, которые плохо работают, но точно нету педагоги. В Минобороне работают люди, я а почему их не убрать? За последние несколько месяцев Министерство обороны прочистили очень сильно, мало того, от уровня зама министра до уровня начальников департаментов зашли волонтеры. Несколько десятков. И вот сегодня спросите, кто-то знает э, случай воровства в Центральном Минобороны? Уже нет, там волонтеры на всем этом. Все, что не касается военного образования, занято волонтерами. Э, но, но к сожалению, поймите, ну как вы им правильно это объяснили? Э, в, э, государственное управление, как и любая технология, имеет свои сроки. Можно, конечно, день и ночь работать, но ты все равно не сделаешь за три дня этого. Поймите, это все равно некие процедуры. И вот это кажется очень просто – приди, всех выгони. Нет, это ну, все-таки нужно оформлять документы. И каждый раз спросите: а кого? Да, меня тоже колбасит, извините, за то, что у нас прокуратура и милиция не прочищены. это я больше знаю. Но это занимает время. Есть вещи, которые у бизнесмена. Я не представник его бизнеса. Єдине, що може, можливо, це комусь цікаво, От, наприклад, додивилися до того, що військовий збір накладається і на родини тих, хто воюють в АТО. От, будемо скасовувати його під час прийняття бюджету. Тобто, зрозуміти, ну Люди підказують насправді владі, що треба робити. Головна проблема влади в тому, я здаю, вона мені здається, вона чує, але вона не говорить з ним. Це проблема. Пане як вважаєте? Чому близько? Я не можу сказати, хто конкретно вбив Німцова, але впевнений, що його вбив путінізм. Неважливо, хто натискав крок, важливо, що це відбулося через істерію, е, яка має знищити взагалі кожну людину, котра мислить війну, в є гідність, в є інша думка, ніж у імперського Кремля. І тому от тіло його, яке лежить прямо під башню цього торжествуючого Кремля, е, це символ. Це символ того, що Кремль хоче покласти всіх інших людей. Тепер у росіян є Одинокий шанс, дуже рідкий шанс, можливо, чи не останній. Довести, що там ще є вільні люди. От зараз декілька сот людей стоїть на місці вбивства. Але внутрішні війська Росії вже оточують центр столиці. У них є шанс про безтендерні закупки прямого виробника наступного тижня проведе. Ще одне. Можливо, це і не будете задавати, може, почуєте те, що хочете. Тарифи. По тарифам, дивіться, не може бути газ е, коштувати дешевше, ніж він коштує на справді. За минулий рік не, Нафтогаз не, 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 отримав, вдумайтеся, 120 мільярдів дотацій. Як ви думаєте, кому від цього стало легше? Тим, хто сидить Нафтогаз. Відповідь: Ребята, покажіть, скільки газ коштує насправді. Українські плюс російські змішали докупи, побачили ціну. І доведіть таку ціну, звичайно, не зразу, а поступово. Але люди мають платити не більше п'ятої частини свого доходу за тарифи. Що це означає? Пенсіонерка, в якої є 2 тисячі гривень, має заплатити скільки 20 на 5, 400 гривень. Після цього вона нічого не платить. Нічого не платить. їй байдуже скільки коштує той газ. От мені має бути не байдуже, бо мене зарплата більше. Відповідно, я плачу повну ціну, а не дотаційну. І саме для цього в цьому бюджеті забили. На субсидії, то ми прикинули приблизно 3,5 мільйона сімей, отримають право на субсидії, бо вони не можуть цього платити, це Очевидно, на це забили 25 мільярдів гривень. Якщо цього буде недостатньо, будемо це збільшувати, але іншого шляху нема.